Ребята, снова привет! Вы снова на канале Kids Play. Сегодня у нас строительные машинки. Вот у нас грузовичок такой, самосвал. Сейчас мы с вами будем, наверное, мишку и уточку перевозить налево вот сюда вот. Да, вот погрузили их в самосвальчик наш, в кузовок. Красивый желтый грузовичок, да, ребят? О, мишка падает. Надо положить поаккуратнее. Вот так вот, аккуратненько, аккуратненько. Сейчас довезем это все и выгрузим. Ура! Мы получили звездочку. Оп, 2 звездочки. У нас же 2 игрушечки. Значит, 2 звездочки. Поехали дальше смотреть, что у нас будет. Вот стрелочки на заборе нам показывают, куда нам нужно двигаться. Опа, дверка какая-то, ребят. Наверное, мы сейчас будем какой-то домик собирать или что? А, точно, вот домик, видите, ребят, замок такой, из песка. Вот. Это нужно все нам правильно. Привезли звездочку, флажок и дверку к замку. И поставили. Супер. Ребята, а теперь у нас строительный кран. Красивый желтый строительный кран. Давайте посмотрим, что им можно будет делать. Вот какие-то фигурки поднимать. Голова. То ли пингвина, то ли совы. Так, подняли мы. О, слон и обезьяны, ребят. Смотрите, какие они красивые. Так, здесь у нас некуда ехать. Поехали в другую сторону. Сейчас мы их куда-то привезем. Мы едем, едем, едем. Оп. Вот, ребят, наше туловище. Давайте будем ставить эту голову. Ой, упала. Поднимаем. Краном нашим поднимаем. Стрелу вот так вот вперед. И раз, опускаем голову. Классно. Мы получили звездочку, ребят. Поехали за следующим предметом. Это у нас будет кто? Давайте слоника, наверное. Нет, давайте все-таки обезьянку. Обезьянка, она улыбается, такая веселая. Побыстрее хочет к туловищу к своему попасть. Вот сюда мы ее сейчас поставим. Классно. Вот, ребят, мы за каждую фигурку получаем звездочку с вами. Краном очень тяжело управлять. Он такой, потому что им надо и водить его, и стрелой управлять. Когда приезжает кран на стройку, вот слоника сейчас мы поставим, он опускает вот эти ножки свои, 4 штуки, упирается вот так в асфальт и начинает работать уже башней своей, краном самим, подъемным механизмом. Ребята, это видно какой-то домик. Давайте будем, значит, строить домик. Ну как, довезем. Сейчас все это дело до нашей площадки строительной. Так, едем, едем. Вот она, наша площадочка. Ставим стену. Куда поставим стену? Так, что-то у нас на ножках не получается это сделать. Давайте попробуем без них. Точнее, поднимаем их и ставим нашу стену. Вот так, аккуратненько. Правильно поставили. Получили звездочку нашу. И поехали за дверкой. За дверкой. Берем дверку. Смотрите, какая дверка с сердечком. Девочка, наверное, будет жить. Вот. И тоже аккуратненько, аккуратненько ставим, опускаем. Рядом со стеной. Да. И поехали за крышей нашего домика. Ребят, а вам, если понравилась эта игрушечка, ставьте лайки и подписывайтесь на канал, если вы еще не с нами. Вот, мы ставим крышу и прощаемся с вами, ребят. Пока-пока. До новых встреч.